Доброе утро, дорогие друзья! Сегодня 19 августа. Погода у нас замечательная, летняя. Очень жаль, но лето уже заканчивается, а я очень люблю лето. И жалко, что оно всегда так быстро заканчивается. Здесь мы сейчас будем завтракать. У нас такой простой завтрак, творог со сметаной. Я уже говорила, что мы очень любим на завтрак есть творог. Это мед, вот там вот баночка меда, это гречишный мед, нас угостили. Травяной чай, еще есть варенье из абрикос, сыр. В общем, вот такой вот у нас завтрак, все по-простому. Сейчас позавтракаем, потом очень много разных дел срочных, важных, неотложных. Позавтракаем и будем делать свои дела. Дорогие друзья, сейчас я буду засаливать огурчики. Они только с грядки. Они были укрыты. Это огурцы, которые растут на улице. Они были укрыты. Я их открыла, и они даже крупненькие. Такие уже большие огурцы стали. Не ожидала, что ночи холодные, они все равно вырастут, они все равно подросли. Здесь у меня все специи. Будут такие настоящие огурцы без уксуса, как бочковые. Здесь у меня укроп, листья смородины черной, листья вишни. Еще нужен чеснок. И еще я хочу с листьями винограда приготовить. Сейчас надо будет еще сорвать листья винограда. Это вчера я все сорвала, чтобы сегодня быстренько все приготовить. Буду засаливать в ведерке. Можно сразу в баночках это делать, а я в ведре это буду делать. Здесь у меня приблизительно 1 3-литровая банка и литровая. На 3-литровую банку я буду класть 2,5 столовых ложки соли каменной. Вот у меня каменная соль. Здесь вода. Размешиваем все это в воде. И сейчас буду засаливать. Хорошенечко надо это все размешать, чтобы соль растворилась. У меня есть очень хороший рецепт с уксусом, и я там добавляю очень много сахара. На 3-литровую банку огурцов я добавляю 4 или даже 5 столовых ложек сахара. Очень хороший рецепт, очень вкусный, всем нравится. Видео есть. А сейчас вот решила такие обычные сделать без уксуса. Может быть, еще и помидорчики засолю. Помидоры соленые тоже очень вкусные. Вот у меня все готово. Огурцы я сложила уже вот в это ведерочко. Сорвала побольше листьев виноградных. Я так делаю каждый год. Добавляю виноградные листья. Их потом можно будет использовать для долмы зимой. Они просолятся. Вот, видите? А можно еще вот так вот сделать. Можно будет взять и каждый огурчик завернуть в листик. Ну, наверное, по-другому немножко. Надо вот так вот сделать. Их можно завернуть. Все, огурцы здесь. И теперь складываем специи, виноградные листья сверху, чеснок. Вот он, чеснок. Вот листья смородины, укроп, лист хрена. Вот я все сложила. И сейчас залью рассолом. 3 дня это все постоит, а потом разложу в баночки. Все готово. Вот, я залила водой. Сейчас куда-нибудь поставлю в теплое место. Буквально дня на 3. Они просолятся. И можно будет их в баночке разложить и уберу в погреб. Или в холодильник поставлю. Лучше, конечно, в холодильнике их держать.
Дорогие друзья, прошло 3 дня, огурчики уже просолились. Вот так вот они выглядят. Они у меня стояли в доме. Там все-таки потеплее, потому что ночи сейчас холодные, на улице вечером очень холодно. И чтобы вот этот процесс просолки, засолки прошел побыстрее, они у меня были в доме в тепле. Я их сюда вынесла и сейчас буду раскладывать их в баночки. Вот так вот они выглядят. Мы их уже попробовали. Они очень вкусные. Мне понравились они на вкус. Я сейчас их разложу в баночки вместе вот с этими травками, с этой травкой, с зеленью, с этой. Рассол прокипячу, остужу и снова этим же рассолом залью и буду хранить их в холодильнике. Они очень хорошо хранятся в холодильнике в прохладном месте. Или в погребе, но у нас не очень холодный погреб, поэтому я вот такие вот огурцы, которые я засаливаю без уксуса, я их храню в холодильнике. Вот, пожалуй, и все. Получается, настоящие такие бочковые огурцы, без уксуса все-таки они. Это очень даже неплохо. Наконец-то солнце появилось. Я уже показывала, сколько здесь было фасоли. И вот ее нужно срочно снова обрывать. Видите, я специально дождалась, чтобы пошли дождики, чтобы после дождей она была такая сочная, сладкая. Дорогие друзья, этот сорт томатов мне очень нравится. Он называется полосатый кабан. Я думаю, что полосочки видны, он такого красно-розового цвета с полосочками. Сейчас я его разрежу и посмотрите, какая у него мякоть внутри. Вес у него 174 грамма. Этот сорт понравится тем, кто любит сладкие томаты. Вот такая вот мякоть, розовая, очень сладкая. Хороший сорт. Вот сейчас вот так вот еще покажу, чтобы было лучше видно, потому что освещение такое не очень хорошее. Дорогие друзья, я иду в лес прогуляться и хочу еще набрать листьев. Хочу нарвать листьев иван-чая. Погода замечательная, хорошая летняя погода. И я очень люблю гулять по лесу, но у меня получается прогуляться по лесу только осенью, когда начинаются грибы, хотя у нас в лесу очень мало грибов. Их практически нет. Хотя, наверное, я просто не знаю места, где они растут. Потому что соседи собирают здесь и белые грибы, и подосиновики, и подберезовики. А я вот не могу их найти. Все, я возвращаюсь домой. Уже 6 часов вечера. Дел дофига. Сейчас вам буду показывать, что я буду делать. Это сухой лапник. Из леса принесла. Он очень хорошо горит. Вот я его подожгла, видите? И сверху положила дрова. Он сухой, очень быстро разгорается. И вот так вот можно быстренько разжечь огонь. И у меня нету розжига, и поэтому я специально принесла лапник. Сухой лапник. Вот как все хорошо горит. Сейчас дровишки прогорят, и я буду здесь обжаривать иван-чай. Я уже показывала, как я это делаю. Я сейчас в беседке. У меня здесь томаты, которые собирали. Немножко перцев. Вот такие вот томаты. Очень вкусные, сладкие, красивые, конечно же. Одна сплошная экзотика. Но в этом году они не очень крупные. В прошлом году они у меня были более крупные. Ну и лето, конечно же,
в этом году холодная. Видимо, из-за этого они такие некрупные, хотя это в основном все крупноплодные сорта. Сейчас я буду собирать посылки, упаковывать заказы и обжаривать иван-чай. Ну, для этого, конечно, хорошо должны прогореть дрова. Это вино у меня здесь, видите? Надо будет его еще раз процедить. В общем, буду заниматься разными своими делами. Уже вечер. Это куры вышли погулять. Они где-то здесь. Вот они. Видите? Они здесь любят. Кого-то ловят. Короче, на кого-то они охотятся. Я снимала на видео день рождения своего сына, и когда уже видео смонтировала и выложила его, то у меня не включалась монетизация. А если монетизация не включалась, значит, я какие-то нарушила правила Ютуба. И мне пришлось это видео удалить. Я не поняла, что я сделала неправильно. В общем, я не хочу нарушать правила Ютуба. И мне пришлось это видео удалить, и я его по-другому сделала. И многие кадры даже не попали в это видео. В общем, я не поняла, что я сделала не так. И когда у сына был день рождения, к нему приехали друзья из Москвы. И вечером мама выпустила кур. В общем, это было так смешно. Мне кажется, они никогда в жизни живых кур не видели. Куры выскочили, побежали. Вот, они у нас такие, в общем-то, можно сказать, ручные, никого не боятся. Вот, они даже их немножечко испугались. Заодно вам покажу свой сад. Не помню, как называется вот этот вот многолетник, но его можно использовать как сухоцветы для зимних букетов. Флоксы у меня начали распускаться. Это гортензии вот так вот замечательно цветут. Это древовидная гортензия. И вот так вот очень красиво смотрятся флоксы. Я их очень люблю. И запах у них очень приятный. Совсем недавно у меня распустились флоксы. В этом году как-то они очень поздно все начало распускаться. Я имею в виду разные многолетники. И гелениум поздно распустился. Но в этом году как-то очень холодно. Холодное лето, влажное. Ну, я уже, честно говоря, привыкла к нему. Вот они гуляют, охотятся, уничтожают разных вредителей. Это у меня метельчатые гортензии, но это крупнолистные. Уже вечер, дровишки еще до сих пор не прогорели, нужно, чтобы они получше прогорели, и тогда можно будет уже обжаривать иван-чай. Сейчас пока еще сильный огонь, и все сгорит. Вот уже все хорошо прогорело. Остались такие прямо слабенькие уголечки. Вот так я на противень выкладываю листья. И здесь мои посылки. Видите, они уже упакованы. Но еще не до конца. Все, уже вечер. Это листья, которые я принесла из леса. Сейчас они просохнут.
И завтра буду заниматься. Еще не до конца все сделала. Доброе утро, дорогие друзья! Вот мои посылочки, которые я вчера упаковывала. Они не до конца еще упакованы. Здесь нужно положить еще семена, где-то нужно колиусы положить. И вот Иван-чай, который я вчера обжаривала. В баночку я его сложила. И сейчас надо будет доделать все посылки, собрать до конца. Это колиусы, сейчас я буду их складывать, а это семена. И все, можно нести на почту. Вот так вот я колиусы упаковываю. Здесь немножечко воды, чуть-чуть, чтобы она не выливалась. Резиночкой завязываю. Дорогие друзья, сегодня праздник, сегодня яблочный спас. Сейчас мы будем обедать. Вот такой вот у нас обед. Яблоки, их в этом году очень мало, практически нет. Завтра буду готовить шарлотку. Сегодня не получилось это сделать. Нет времени, к сожалению, но завтра надеюсь, что обязательно приготовлю свою любимую шарлотку. Такой у нас простенький обед, супчик, сейчас помидоры нарежем, огурчики, это пирожки с маком, это мама купила. Здесь томатный супчик еще есть, я показывала, как я его готовлю, очень вкусно, сыр, в общем, сейчас будем обедать. Дорогие друзья, я с вами прощаюсь, еще раз хочу вас поздравить с праздником, с яблочным спасом, пожелать вам крепкого здоровья. Конечно же, удачи, успехов, благополучия, чтобы все у вас было хорошо. До свидания.